Всем доброго времени суток. Сегодня я вам покажу еще один тип костра. Это очень простой, но эффективный костер. Называется он очаг охотника. Вот как выглядит сложенный костер под названием очаг охотника. Этот тип костра разводится между двумя сухими бревнами, которые укладываются так, чтобы на них можно было установить котелок. Давайте подожжем костер. Я вот взял бересты немножко. Сейчас с помощью нее мы его запалим. Ну вот, костер начал разгораться. Ну, котелок, естественно, ставится, как вы понимаете, сбоку. То есть котелки они обычно, ну вот, у которого у меня котелок, да, советский старый там, он имеет такую овальную форму, и как раз его можно поставить сбоку. В принципе, когда вот это вот все прогорит, котелок можно поставить и сверху, а по бокам еще с этой стороны и с этой положить хвороста, и тогда он еще быстрее закипит. Как видно, этот тип костра очень похож на длинный костер, за исключением того, что когда длинный костер делается, под вот эти бревна подкладываются еще такие более тонкие с двух сторон, чтобы продувался ветром костер и разгорался еще сильней. И очень похож на лесной костер. Но в отличие от лесного, здесь только вот два бревна, сверху класться ничего уже не будет, поскольку такой костер, он больше всего подходит для приготовления пищи. То есть можно его условно назвать пищевым костром. Увидимся на канале. Всем удачи!